Всем огромнейший привет, мои хорошие. Только недавно проснулся, уже 2 часа дня, и Ари еще никак не может раздуплиться, потому что вчера был корпоратив у нас на работе, то мы так немножко отдохнули. И за это, конечно, я решил сделать такой вот мини-влог. Я надеюсь, вам будет интересно, как мы погуляли. И надеюсь, что понравится такое видео в таком формате, потому что таких видео я не делал. Как-то не было таких возможностей сделать, потому что то телефон не, не поддерживал, то еще что-то. Ну, а сейчас уже как-то более-менее попроще. Так что... Покажу какие-то вот и кусочки, что-то вот придумаю, как-то я вот это все склею. И надеюсь, вам будет очень интересно. Так что приятного просмотра. Ну, скажи, хоть знать. Персия. Посмотрите, это получается. Это я этот Александр я. завоевал. Персию. Сейчас посмотрим, кто что такое Персия. Самое да, да, пунктуальное у нас свет. Да, да, Пункт. да. Я же сразу, потому ну, что, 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 что она не с нами. Не работала. Я, я, так, я себе я из думала, дома вырвалась. Бегом, бегом вырвалась. Это, это, О, идут. Да. Ты... И где наши? наши? Угу. С долярами. <свист> Иран? Вставляешь лирам. Вот мы проходили мимо и решили вам зайти. Дедушка был против, но я на этом настояла. Дедушка просто немножко выпил. Пока разносил подарки, потерял Свой мешок. Котов. Мешок. Мешочек, во-первых. Во-вторых, он, он Подожди, ну дедушка, ну куда ты спешишь? Я понимаю, что у нас еще полпланеты планеты облетать или объездить, или обходить. Вот. Что мы хотим вам сказать? Целый год вы у нас были послушные. Это мне дедушка говорит, потому что я гуляла. видите, уже я, говорит, не очень. Нет, я себе подарки забыл. Понравились, да, дедушке подарки? Дедушка, ну что ты? Ну чего не надо? Ну немножко, ну чуть-чуть всем. Самое первое. Кто у нас будет зайчиком, угадайте. Я! Ой, <связ sprechen> молодец, так как ты вела себя, Юлечка, послушала. Да так, так, так как у тебя хорошие ручки, ты всем делаешь все красиво. Мы тебе делаем сегодня зайчиком. <связываем> а ну, Юль, посмотри, Юль, посмотри. Ой, бух, ты, мой. А кто сегодня будет моей сестричкой? Так, телефона Выключим. Это будет а света она заработала. Это наш косметолог, который делает с нашим лицом просто сияние. А елки-палки. На я, я, а я кто кощей? Дедушка, белочка. Ты белочка? Ты белочка? А, да, Красиво? Белочки. А, да. это вообще. И наш я маленький внучек тоже сегодня заслужил. Бог Такой ты мой. Шар. Ай, елки, она а у ну, меня я все прическаю, закрыться бедный. Гномик. Испортили всю прическу, дизайнер. Сейчас пойдем искать. У нас китцей. А ну что, как мы это на голове нормально? В Китя, а Китя да? а да? а а потом оденет Дедушка. Дедушка Ну дальше уже давай ты продолжай давай. Конечно А мне что-то дашь? Я и же так. не него снижение не него не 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 да. Он уже не работает Нет, вот слышишь А мне действительно Я себе это Пошли. какие подарки. Маша и Миша. Маша и Миша они нам подарили такие подарки. Сказали передать вам привет. Спасибо. Маша и Миша. спасибо. Ага, Вот радости будет. Спасибо. Про все Спасибо. Спасибо. Дедушка, я с тобой, нам еще полпланеты вдали. Оу. А дедушка вам такое? Он по пути, а по праву людей. Это чай. Да, это чтобы не болели, да? Спасибо! Горит! Горячий час! Еще раз поздравим с Новым годом. годом и будем спешить, дорогие друзья! Спасибо большое! Потому что нам еще Спасибо. надо на Ульяновский рынок гулять! И на Бессарабку тоже! Да. Так что всех с Новым Годом поздравляем! Желаем вам успехов, любви! больших начинаний, карьерного роста, чтобы ваш шеф любил, обожал. И на работу вы приходили не в 9, а в 11. И уходили в 5. Вот, и уходили в полпятого. А, молодцы. Выключаем. Выключаем. лифту. Так, это у нас какая сторона? Здесь у нас реклама. Мы находимся в Авалоне. И едем. Не снимай. Не снимай. И едем дальше. Здесь корпоратив. На второй этаж заходить нельзя. А, едем, едем. На первый этаж все гуляют. Вот так мы погуляли, отдохнули. И я надеюсь, что вам было со мной интересно. И до новых встреч, мои хорошие. Целую, люблю, Ярь. Пока-пока.